принципе, стадион практически готов к зимнему сезону. Я имею в виду инвентарь, прокат, коньки, заточка. Все это уже произведено у нас с весны. Вообще по технологии утрамбованный снег на беговых дорожках, у нас резиновое покрытие, здесь не менее 10 сантиметров уже утрамбованный снег. Вот сейчас идет утрамбовка, он должен спрессоваться, и уже на этот упрессованный снег мы будем заливать воду. На один круг, на один слой заливки 2 бочки, где-то тонна воды уходит полностью залить одним слоем. Соответственно, по кругу выравнивать, строгать, заливать, выравнивать. Ну, все, в принципе, минимум, ну, сантиметра 2 льда это должно быть. Ну, соответственно, будет 5 сантиметров еще лучше. Если появляются бугорки, у нас есть специальная машина, ломка называется. Мы строгаем лед, выравниваем, стараемся делать, чтобы не было изъянов, чтобы было безопасно кататься. Также у нас параллельно идет прокладка лыжной трассы возле Дворца спорта. Мы традиционно там проводим зимние мероприятия. На 8-м корт подремонтировали, подкрасили. Также сейчас утрамбовываем снег. Уже все проверили, электричество есть, освещение корта тоже все проверили, мы подготовили, отревизировали вагончики. У нас там стоят обогреватели. В принципе, для хоккеистов мы уже готовы. Осталось только залить лед, сделать разметку, и можно заниматься на свежем воздухе хоккеем.